Ребят, в общем, я не так давно проспорил с другом, в общем, я должен был написать стих и его прочесть. То есть, что я сейчас буду делать. В общем, не судите строго, потому что это вообще одна из первых работ. Я вообще ни разу не писал, ничего такого не делал. То есть я вообще просто только пробую и просто, в общем, дурачусь. Кому понравится, поставьте лайки, поддержите вообще. И если вообще вам понравится, вы захотите то, что я чтобы продолжил в этом что-то роде, то напишите об этом, напишите, на какую тему вы хотели бы, чтобы я попробовал бы что-то сочинить и так далее. Я буду ждать ваших комментариев и лайков и надеюсь, что вам это зайдет. Ну что ж, приступим. Слушай, штук сердца, дайте мне еще щепотку, где-то кругом тишина, все-таки любовь одна. Когда нет тебя, кругом будто одна пустота, и на душе какая-то фигня. А на столе стакан кофе до дна испитого. Ты стала моим наркотическим веществом, темным вечерком, который топит меня во мгле. Я на тебе, как на игле, доза за дозой, очнись, она не пахнет сладкой розой. Это тебе не лекарство, сплошное коварство. Очнулся в поту. Болит голова, на руках незнакомо тату. И ты похож на побитого льва. Пойми, это теперь твоя судьба. Что ж, сейчас перехожу ко второму стиху. То есть я их написал 2. И так что сразу буду читать его. Что ж, приступим тогда. Называется «Наедине». Надеюсь, тоже что-то более-менее нормально вышло. Но там уже не такая рифма, там уже идет маленько иначе. Что ж, приступаем. Мы с душой наедине. Все так безумно. Делай музыку тише. Сегодня я творец своей судьбы. И пусть дороги многогранны. Сегодня вижу путь. Чистый, нужный, понятный. И поднять другим уж мут. Да, порой есть страх. Тут спора нет. Но постепенно в тех минутах страха, боли я нахожу себя. Но сейчас день иной. Я не чую страха, гнева, обид. Мне не нужен... Мне не нужен... Здесь меня маленько заело, потому что я все-таки стихи не учил, а просто читаю, так что бывает. Мне не важен сегодняшний конец. И не важен ни ответ, ни эмоции, ни страх в моих глазах. Ведь, наконец, я знаю путь, я знаю точно, что страх подавлен. Ну, а на этом все. Заканчиваю на этом свое видео. Надеюсь, что вам зайдет, и вы подпишитесь. Так что ставим лайки, если вам это зашло, если вы хотите что-то в этом же роде, продолжение, и хотите что-то, чтобы я еще написал или на какую-то определенную тему, пишите в комментариях. Я комментарии все читаю, я их все вижу, так что